Итак, всем доброй ночи. Продолжаем с вами лекцию под названием «Мир мертвых». Напомню, что очень много таких прямых эфиров и видеолекций, снятые мной за эти годы. Можете найти встречи с призраками, потусторонний мир, все о смерти и так далее. Огромное количество, и это полезно прослушать, потому что в этих лекциях есть очень много ответов на ваши вопросы. Когда некоторые особые говорят, мне сейчас некогда изучать канал. Сегодня одна баба написала Яне, причем обязательно в конце они должны уколоть, понимаете, вот. Свою мерзкую душонку должны показать все же во всей красе. Ой, ко мне птица прилетела, Инга там что-то говорила про птиц. Дайте мне какую-нибудь молитву, какой-нибудь псалом, что-то читать надо, чего. Она сказала, вы хотя бы изучали канал? Вы о чем вообще пишете? Какие молитвы, псалмы? Вы хотя бы знаете, что за канал, о чем вообще этот канал? Изучите немного. Мне некогда изучать, я иногда захожу, смотрю, я и другие каналы тоже смотрю. Мне некогда, я работаю, мне вот что-то дайте. Вот так и хочется вот этим животноподобным существам прям сказать, а вы что, думаете, что здесь нам нечем заняться или что? Или вы нашли бездельников, по-вашему? Вы работаете, а здесь не работают, здесь ничего не делают. Как-то, что я буду изучать, я же работаю. Вы знаете, с такими мозгами, точнее, с отсутствием мозгов, я даже не представляю, как люди вообще доживают до таких лет. Что значит, я ничего не знаю, я ничего не смотрю, просто дайте мне что-нибудь. Вот я почитаю какой-нибудь псалом, молитву, мне сейчас некогда. Вы знаете, это все равно, когда у тебя задница болит, ты идешь к врачу, там, стоматологу, он говорит, вообще-то я зубы лечу. А мне сейчас некогда вот смотреть, изучать, что ты там лечишь, что такое стоматолог, мне вот нет времени, я очень занята, лечи мою задницу. А тебе человек говорит, я зубы лечу, задницей я не занимаюсь, иди там другой врач. Извиняюсь за грубый пример. Ну, реально. Понимаете, это у скота нету вот сознания и у таких существ. Хотя мне кажется, что животные более умные в таком понимании. Я иногда смотрю, как там собака переходит дорогу на зеленый свет, ждет, пока зеленый загорится и переходит. А некоторые прут просто вот на красный, где положено, не положено, а потом удивляются, что их по асфальту раскатали. Это что за выражение? У меня нет времени, я работаю. Дайте мне чего-нибудь. Где-нибудь что-нибудь почитать мне надо. Понятно, не можете помочь, так и скажите. Да, таким, как вы, не могу и не хочу помогать. Поэтому я говорю, что если человек хочет поменять свою жизнь, он сядет, после работы придет, ничего страшного, не помрете, что вы такая занятая вся. Сядете, включите, занимайтесь делами, заодно слушайте, потому что информация впитывается в ваш мозг. И вот серия вот этих вот видеолекций о мире мертвых, о духах, о душах, о призраках, о прочее, очень нужно, если вы хотите получить ответы на свои вопросы. Быть может, у вас есть такие вопросы или были похожие ситуации? Я уже об этом говорила и рассказывала, и раскрывала на примере других людей. Вы для себя тоже что-то поймете. Раздражают такие существа. Мне некогда, я работаю, я не буду изучать. А здесь не работают, здесь ничего не делают. Вы только работаете. Безумие какое-то. Почему людям кажется, что работа – это то, что ты можешь ощутить? Вот если шьешь одежду, значит, это работа. Тогда и учителя ни черта не делают, просто от безделья, не знают, что и таксисты как бы от безделья сидят и катаются. Знаете, это так, фигня. Вы понимаете, что есть работа, которая что-то воспроизводит, есть работа, которая воспитывает целое поколение. Актеры работают, снимаются в фильмах, которые мы потом смотрим десятки лет. Учителя, они ничего не производят.
Они хлеб не пекут, вещи не шьют, понимаете? Кружки не делают из глины. Но они образуют ваших детей, вашу душу. Нас учили учителя. Что вы думаете, что от безделья они приходят, сидят там, преподают? Писатели пишут, знаете, они там на заводе, может, на станках, то есть возле станка не стоят, это тоже работа, и это тоже каждый труд им, то есть нужно уважать. Но работой не надо считать только физический труд, когда отсюда вот эту книгу взяли, туда положили. Или взяли, не знаю, трусы шили, вот трусы видно, вот это работа. А если человек идет, оперирует, режет, потом шьет обратно, это не работа, что там делать? Так все могут. Или певец, который на сцене выступает, тоже не работа. Знаете, вот рот открыл, закрыл, за это деньги получает. Все работа. Все для чего-то делается. Не может человек только есть, только спать, только одеваться, понимаете? Человек должен иногда и книгу читать, и фильм смотреть, и узнавать какие-то ответы на свои вопросы, которые в жизни его мучают, чтобы ему хотелось жить, чтобы у него был двигатель в жизни, стимул. Что это такое вообще? Оценивать труд человека только потому, что вот я иду на завод или я иду подметаю улицу, это работа. А здесь вот что тут? Я занята, буду сидеть, ваши ролики смотреть. И обязательно вот эти вот существа в конце вот ужалят. Понятно, не можете помочь. А чем помочь существу, которое мне говорит псалом какой-нибудь, молитву какую-нибудь дай, который даже не понимает, куда она зашла, куда попала и кому она пишет? Чем можно помочь такому безмозглому существу? Когда ты говоришь, у меня нет молитв. Мадам, иди в церковь, иди к батюшке, возьми у него молитвы. Я молитвы не раздаю. А что там тогда? Ну, чтобы понять, что там тогда, надо сесть и посмотреть. А ты говоришь, а мне некогда смотреть, у меня нет времени. Но если нету для тебя времени, тогда зайди в кабинет стоматолога, пусть тебе лечат задницу там. Потому что какая тебе разница? Ты что, будешь сейчас читать, смотреть, что такое стоматолог? Зачем тебе это надо, действительно? Зашла и лечите. Мне сейчас некогда узнавать, что такое стоматология. Я пришла, давайте меня лечите все. Идиотизм, понимаете, вот просто вот деградация. И вот эти деграданты еще сидят и выступают, еще и себя строят, еще какие-то права качают. Мне некогда смотреть. Это тебе надо, это твоя судьба, это вам надо. Понимаете? Вот и смотрите. Если ты не хочешь для себя ничего делать, даже не утруждаешь себя понять, что это за канал, кто там вообще сидит и что там происходит, какие молитвы, какие псалмы, ты о чем? Выводят такие люди. Вот сказать об этом, и получится, как будто каждый день об этом. Таких людей полно, но и не меньше нормальных людей, достойных людей, естественно. Просто мы всегда говорим, делаем акцент на ошибку, чтобы люди справлялись. Итак, предисловие, как говорится, вступительное слово. Безумие какое-то. Ничего не знаю, ничего не смотрю, ничего не читаю, ничего не изучаю, мне ничего не надо, помогите. Так вот, если у вас есть такие истории, рассказы, то отправляйте Яне в будние дни, не в выходные. В выходные она тоже не отдыхает, точно так же, как и я. Просто выходной день у нее для книг, для вот наших работ общих. Будние дни до 10 вечера. Просто напишите, не голосовой. Голосовой только о результатах работ, которые вы провели, которые вам помогли. Еще очень интересный такой момент. Вот все благодарят за ритуалы, никто не пишет, им помогает или нет. Вот для этого и говорят, изучить надо, смотреть надо. Есть такая рубрика, называется «Люди говорят». И там голосовые благодарности людей, и подарки еще есть. И написано там за такую-то работу, за это мне помогло. Представляете? Вот не знаю, ничего не смотрела, ничего не буду смотреть, и не знаю там, и не верю. Как там, этот торт я не ела, но это он невкусный. Но просто, вот знаете, вот поражает вот это вот отношение, как там Раневская сказала, все жалуются на свою судьбу, никто на свои мозги не пожаловался. Вот начните жаловаться на свои мозги и думать, почему у вас жизнь такая дрянная. Может быть, дело и в вас, в том числе. Знаете, в жизни бывает иногда люди, которые приходят, начинают жаловаться на то, что вот у меня вот это, вот соседи, мои друзья, родственники такие, сякие, все плохие и так далее, все меня обижают. И
ты помогаешь человеку, вот тебе жалко, неважно какой ты профессии, помогаешь человеку, вот подскажешь, объяснишь, поможешь, позвонишь, чтобы там ее приняли, скажем, в каком-то кабинете и так далее, да? Помогаешь, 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 и ты понимаешь, что этот человек тебя просто использует уже по полной программе, надоедает это тебе. И ты потихоньку начинаешь как-то отодвигать, что, ну вот, некогда, не могу я твоими проблемами вечно заниматься. Вот, ты такая сякая, да ты вот это вот, потом узнаешь много чего интересного о себе, и ты понимаешь, что все эти соседи, друзья, родственники, которые ее терпеть не могут, не просто так ее не могут терпеть, понимаешь? Ты приходишь к выводу, что это такое дерьмо, что не просто так у нее жизнь дерьмовая, потому что она сама по себе именно такое создание. Вот о чем я говорю, что когда вы жалуетесь на свою жизнь, просто сядьте и подумайте, а вдруг дело во мне тоже немного? Бывают тяжелые судьбы у людей, они эти проблемы свои решают, живут дальше. Понимаете? Они не ходят и не навязывают свои трудности всем подряд. Они преодолевают, потом могут об этом сказать, рассказать и показать свой пример, как надо преодолеть, как надо жить, как надо бороться. Это совершенно другое. Чем идти навязать все свои проблемы. Я ничего не знаю, дайте мне какие-нибудь молитвы, а понятно, вы ничего не можете. Да ты больное существо, тебе сказали, тебя спрашивают, ты вообще понятия имеешь, женщина, куда ты попала? Какие молитвы тебе, какие псалмы тебе надо дать? Ты вообще изучи, хотя бы пойми, к кому ты обращаешься. А мне некогда обращаться, изучать. Зачем мне изучать? Вот то же самое и говорю. Иди к стоматологу, пусть лечит тебе задницу. Это одно и то же. Потому что тебе некогда узнавать и изучать, что такое стоматолог. У тебя задница болит, и ты пошла. Все, давайте лечите меня, мне все равно. Здесь зубы лечат или что, я не буду изучать. Все, давайте пройдем дальше. Так, пару слов надо было сказать. Итак, добрый день, Яна. У меня вопрос. Позвольте задать. Очень интересуюсь, чем именно мы будем заниматься после смерти. Тела уже не будет, но как будет жить наша душа? Что там? Такой же мир? Есть ли также здания, машины, страны, проблемы? Увидим ли мы тех, кого знаем в этом мире? Все как здесь или только вечный покой, пустота? Просто летаем в космос. Спасибо заранее за ответ. Я не буду отвечать. Знаете почему? Потому что если человек столько смотрел, все эти серии, вообще мои рассказы о мире мертвых, он бы такую ерунду не написал. Пустота, летаем в космосе, ничего нету. Материального мира там нет. Но там есть иной мир, и об этом сказано, описано, рассказано. Я не буду отвечать на такой глупый вопрос. Все. Да, души сидят, машины водят, рестораны ходят. Вы о чем вообще? Неужели вы, вот слушая и посмотрев столько видеороликов о мире духов, о загробном мире, так ничего не поняли, и у вас вот такой вот такая ерунда? Здравствуйте, уважаемая Яна. Вопрос к следующему прямому эфиру о душе. Что думает Инга о ритуале Буфа Альвариус? Древняя амазонская медицина, выход из тела, как в дальнейшем это может повлиять на человека. Вкратце проводится шаманом, у каждого время проходит время, ведут себя люди по-разному. Во время проведения лечится депрессии, суициды и так далее. Значит так, что это за ритуал? Это связано с жабами, то есть это... Нет, облизать жабу нельзя, наверняка слышали такое. Жабу точно облизывать нельзя, потому что это прямая дорога, то есть в могилу. Это смертельно опасно, но собирается из, значит, шишки есть такие на этих жабах, с этих шишек собирается определенная вещь, которая очень похожа на наркотический. Значит, это амазонская жаба, которую ловят шаманы, собирают там это вещество, после чего это вещество обрабатывается. И в
Вообще жаба, по-моему, сапо называется. Сонора, сапо, что-то в этом роде. Мексиканцы так называют, да, сапо. Собирается, потом перемешивает с какими-то травами, после чего его подносят на язык и видят разные галлюцинации. Это проводит коллективно, вместе, руководит этим шаман. Вот если честно вам сказать, это такое коллективное принятие наркоты на самом деле. И выход из тела, может быть, и выход из тела, можно и увидеть мир духов, можно увидеть неподготовленный человек, может вернуться оттуда вообще сумасшедшим, может не вернуться оттуда. Что это такое? Это вот коллективный приход. Лечится депрессия, суициды, чушь собачья. Ничего там не лечится, там может усугубиться. Я вам объясню, что это такое. Вот смотрите, если человек пьет, ну вот у каждого своя мера, да, и говорят, допился до чертиков. Что это означает? Когда человек пьян или человек принимает иное средство, сами поняли, что. Вот эта ширма, которая нас держит, которая закрыта в мир иной, он может упасть, он может открыться. Именно поэтому под воздействием разных средств люди могут прыгнуть с балкона, с какого-то этажа, потому что им кажется, что за ними гонятся какие-то чудовища. Они действительно их видят. Они видят, что они горят, начинают орать, кричать, срывать с себя одежду, оголяются. Да все что угодно. Мозг абсолютно переделывается. То есть он настолько... Он открывается. Вот эта вот ширма, завеса открывается, видит человек мир духов. А что он увидит? Большой вопрос. Мир духов не одинаков. Там миров огромное количество, миллиарды миров различных. Куда он попадет в этот момент, его сознание, куда он погрузится? Он чуть-чуть выходит, приподнимается над телом. Когда человек приподнимается над телом, он попадает в мир духов. То есть он еще пока живой, у него сила жизни, да, энергия жизни сохранилась, поэтому его тело живое. Но душа немного уже вышла из тела, то есть она попала в астральный мир. И это очень опасно. Это очень опасно, неподготовленный человек может сойти с ума. Почему шаманы это принимают? Они усиливают вот свое вот это состояние экстаза, состояние вот этого вот погружения в нирвану, в этот мир духов, да, падает ширма. Им это нужно. Они прошли эту шаманскую болезнь. Они соединились с этим миром духов. Они знают этот мир духов. Им не страшно. Я вам расскажу один случай. Как-то я работала с женщиной, и мы подошли к кладбищу. Я ей говорю, вы хотите увидеть, что я вижу? Есть такой ритуал. На секунду приоткрываешь глаза человеку. Это ненадолго хватает, и это не нужно долго, естественно. И пару минут достаточно. Я говорю, я вам сейчас начитаю, закройте глаза, откройте, увидите то, что я вижу. Я начитала. Она открывает глаза. Ой, нет, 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 пожалуйста, что там делать? Закройте, я не могу это видеть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а они там стоят. Она испугалась. Я понимаю, конечно, неподготовленный человек. Я к этому иду с малых лет. Я не могу малые годы свои сказать, что я профессионалом была тогда. Это ученичество. Но я с малых лет это вижу. Она увидела резко, понимаете, увидела вот эти все фигуры. Она увидела совершенно другой мир. Она испугалась. Мы – это наш разум. Вот наш разум, что показывает нам, то тем мы и являемся. Почему говорят, что тело человека можно, да, убить, а душу нет? Тело человека можно держать в неволе, а мысли, душу нет. Потому что душа
это наш, ну, то есть с разумом соединенный, пока мы здесь. Он тот же самый разум, просто пока еще в телесном плане, да, и в физиологическом, и так, все это мозг. Это как антенна, которая ловит все вот мысли, все возможности души, передает человеку. Мы наш разум. И если наш разум поврежден, то никакое тело не может с этим совладать. Вот вы видели наверняка людей, у которых уже вот это вот состояние, да, нехорошие, когда слюни текут, он там стоит, у него ноги подкашивают, он трясется, вот смотрит, рот открытый какой-то. То есть он не в этом мире сейчас. Он выглядит жалко, страшно, если его в этот момент сфотографировать или снять на видео и показать ему потом. Он будет в ужасе, потому что он не чувствует своего тела. Его нет в этом теле. Это тело можно хоть сжечь, он не поймет ничего. У него разум в другом месте. Он ушел. А тело пока живое, потому что сила жизни есть. У него еще не закончилась жизнь, его срок не пришел. Тело вроде бы пока еще, есть. Он функционирует, но разум уже ушел, он в другом месте. Вот то же самое происходит и в этом ритуале, так называемом Буфо Альвариус. Друзья мои, ни один опытный шаман, если он настоящий практик, если он действительно понимает в этом деле, а не зарабатывает бабки, он никогда такое не будет рекомендовать, не будет рекламировать и не проведет. Это наркотическое состояние опьяненности. Это очень опасно. Это не есть хорошо. Это может вызвать зависимость. У вас в этот момент эйфория наступит. Недели 2 вы будете ходить под впечатлением, а потом это депрессия, эти видения, потому что вы эту ширму оторвали, вы утончаете вот эту линию защиты. Потом будут вам приходить такие страшные рожи, такие вещи вы можете видеть, что не то, что у вас депрессия начнется, вы просто с ума сойдете, обезумеете от страха. Никогда не лезьте в мало понятные для себя, малоизученные вещи. Никакой терапии нет в этом. Это просто, сами поняли, что. Я уже об этом сказала, не хочу постоянно повторять. Здравствуйте, дорогая Яна. Я по поводу прямого эфира о душах и прочее. Хочу рассказать истории, произошедшие со мной, с моей семьей. Когда умер мой отец, я об этом не знала, так как живу далеко от них. Ночью, проснувшись, я пошла в туалет, проходя мимо открытого зала, вдруг увидела человека на краю дивана. Он был весь в саван, не окутан, укутанная голова была опущена. Я от испуга убежала и спряталась под одеяло. Уснула я быстро. Проснувшись утром, я позвонила в Таджикистан. Тут узнаю, что отец умер. Вот, видать, приходил проститься со мной. Да, очень может быть. А может быть, не ваш отец был именно, а просто показали его облик, понимаете, показали, то есть его в том состоянии, в том положении, в котором он находился, что он умер, он ушел. А почему вы уснули? Часто бывает такое, что человек видит, казалось бы, видя такое, он должен проснуться, трястись, включить свет, сидеть на кухне до утра. Нет, это некое такое самосохранение, что ли, инстинкт. То есть ваш организм, он, чтобы обезопасить себя, чтобы человек не сошел с ума. Почему человек падает в обморок? Когда он узнает или видит что-то страшное, он отключается. Это защитная реакция нашего организма, нашего мозга. Чтобы человек не сошел с ума, он отключается. В этот момент, пока он отключен, его мозг перерабатывает все увиденное. И когда он уже включается, он уже привык к этому. Это как к яду, понимаете? Он привык, все, и для него это уже не так ужасающе, как в первые пару секунд. Это момент отрицания называется. Почему люди, когда что-то страшное узнают, говорят, нет, не может быть такого, я не верю. Это как мантра. Они отключают внутри. Говоря слово «нет», они ставят себе запрет. Этого нет.
Они убеждают свой мозг, что это не существует, такого нет. А потом, когда они осознают правду, что это случилось, это действительно так, мозг не воспринимает настолько остро, чтобы не сойти с ума. Вот поэтому от страха человек может, наоборот, лечь и уснуть, отключиться. Дальше. А дочери младшей мой отец приснился, как будто он сидит на балконе и курит. Она побежала, закрыла балкон, он потушил сигарету и прошел сквозь дверь. Он стал злобно на нее надвигаться, она убегала от него и кричала: «Уходи». Он остановился, пригрозил пальцем и зло сказал: «Когда же я вас дождусь? Хотелось бы узнать у Инги, что скажет она по этому поводу. Я вам говорила уже, что если мертвые обнимают или говорят: я тебя жду, или приходи, в таких случаях нужно отчитать человека». Это говорит о том, что они предупреждают. Это не говорит о том, что ваш отец ненавидит вас и вашу дочку и хочет, чтобы вас не было. Нет. Просто мир мертвых или родные люди, как они могут нас предупредить? Как могут напугать человека так, чтобы он убежал из дома, а в этот момент дом горел, например, или бомба упала, а человек живой остался? Напугать его так, появиться посреди комнаты, чтобы человек испугался и выскочил из дома, убежал. И в этот момент раз и дом рухнул, понимаете? Потому что если он придет, любезно тебе скажет: вставай, иди, ты никуда не пойдешь. Я вам говорила историю Хатыни, когда ночью мать строго сказала, появилась. Она появилась, села на кровать, посмотрела на нее и сказала: сейчас же собирай детей и уходите в лес. Немедленно. Она сказала в приказном тоне, она выглядела злобно, страшно, и она подчинилась. Она собрала детей посреди ночи в охапку, ушли в лес. И вот прям уже под утро немцы зашли в Хатынь и сожгли всех. Это единственные люди, которые оттуда спаслись. Почему? Потому что она напугала ее. Если бы она любезно попросила, может быть, та бы сигнорировала и дальше спала, а утром бы их не стало. Вот о чем речь. Так, хотелось бы узнать. Так, сестра моя поехала на похороны к отцу. Ну, как принято у мусульман, мужчины понесли его на кладбище. Мой отец жил отдельно от мамы. Они были в разводе. Его родственники уговорили его, чтобы он жил с ними. Там очень большой дом, можно сказать, усадьба. Они уговорили, чтобы он на них переписал все хозяйство. Скоро его не стало. Мы думаем, что его отравили, но доказательств нет. Сестра стала мыть полы после покойника, когда выносила воду в ведре. Старая женщина, увидев ее, сказала: тебе нельзя было мыть полы, ты сильно заболеешь. Так и случилось. Но он и ей приснился, и был очень зол, и тянул ее за ноги. С перепугу она стала читать «Отче наш», и тут он как-то исчез. На утро она не могла встать на ноги, но пытался, значит, поковылял на улицу. Соседка, увидев ее, расспросила обо всем и сказала: приходи, я тебя отчитаю. 3 дня отчитала ее, прутиком била по ногам. Есть такая практика. У меня вопрос к Инге: почему нельзя мыть родным полы если покойники? Ладно, неправильно написал. Значит, послушайте меня. Покойник... Полы можно мыть, когда выносят гроб, надо мыть полы, чтобы дальше не было покойника. Но поскольку в этом доме не особо вам были рады, и, собственно говоря, и ваш отец не очень правильно поступил, отравили его или что там сделали, но, в принципе, он умер не своей смертью. Я не скажу, что его отравили, ему было плохо, просто ему не оказали помощь, чтобы он быстрее умер. Но если отец отдает своим родственникам, вместо того, чтобы отдать своим детям, хотя бы так искупить свою вину перед ними, я не думаю, что за такого отца надо сильно переживать. Он сам выбрал себе участь. Он так захотел, значит, он отдал родственникам. Они не помогли ему, когда он умирал. Ну и все. Он сам выбрал свою участь. Не надо о нем переживать. Он же о вас не переживал, когда все отдавал родным, правда? Которые ничего для этого не сделали. Так вот, имея особняк, еще и его взяли. Полы после покойника надо мыть.
Это не означает, что нельзя мыть. Но, видимо, что-то там она нарушила или пришла в дом, где ей были не рады. И вот ее действия привели к тому, что у нее начали болеть ноги. Ну, еще и эта бабка могла просто что-то знать, о чем она не сказала. Что-то там не то, из-за чего не надо было вообще трогать ни эти полы, ни этот дом, ни заходить туда. Она что-то знала, поэтому она и сказала ей, что у тебя потом будут болеть ноги. Может быть, они начитали перед тем, как кто-то придет, вот поэтому не надо было вообще трогать. Мы ж не знаем подробностей, правильно? Так, еще правда, что незадолго до смерти человека у него появляется очень много шеи на голове и на теле. Это может появиться и перед смертью, и может быть на мертвом. Они могут быть. Дело в том, что по-разному это говорят. С одной стороны, что он забирает проклятие рода, с другой стороны, что будут еще покойники, если такое появляется. И третье научное объяснение тому, что у каждого человека в организме есть микроорганизмы, это правда, естественно. И когда организм мертв, им питаться нечем, они выходят наружу. Или когда организм уже умирает. Мне пришлось столкнуться, я стригла одну женщину незадолго до ее смерти. У нее было очень много вшей. Вот. Я от других людей слышала о том, что оно есть, но я не знаю. Буду благодарна за ответ. Интересные истории. Если успею, напишу, спешу на работу. Хорошо. Вот я вам ответила. Перед смертью организм ослабевает, но он уже практически клонится, да, к смерти. Или после смерти нечем питаться этим микроорганизмом, они выходят наружу. Так, здравствуйте, уважаемая Яна. Можно попросить вас добавить эти вопросы для эфира о душе, духах и так далее. Могут ли достойные души встретиться с великими людьми на том свете? Могут. У них есть такая привилегия, и их просьбы могут быть удовлетворены. Они могут спокойно находиться, перемещаться, они могут видеть их, тех, кого они хотели после смерти увидеть. Если человек нарушил как можно меньше, скажем так, законов мироздания, да, коны мироздания, как можно меньше, как можно больше сделал правильных шагов, правильно прожил свою жизнь, он после смерти имеет очень много привилегий, очень много возможностей, и его просьбы будут услышаны. Вот о чем речь. Если человек куска хлеба никому не дал, если был дерьмо дерьмом, разрушая чужие жизни, уничтожая и не жалея никого, втаптывая людей, а на том свете ни одна его просьба не будет услышана, и он не сможет никак не предупредить, не помочь ни своей семье, ни своим детям, ни своему поколению, никому, ничего. У него совершенно другой мир, он уйдет в небытие и там будет обитать в царстве зла. А если человек жил достойной жизнью, он после смерти имеет право просить и получать. Например, поговорить с умершими давным-давно писателями, царями и так далее. Ну, с царями, писателями. Понимаете, как? Вот душа человека, она ж не меняется. То, что человек умер, это он не говорит о том, что он станет лучше или хуже. Он такой, какой был при жизни. И если после смерти в тех измерениях он позволит такое для себя, чтобы его видели и с ним общались именно на уровне души, то это возможно. Если он не желает этого, ну, значит, нет. Точно так же, как и здесь мы спрашиваем разрешение, так же и там просьба, можно ли увидеть его. Если позволено, то увидите. Понимаете, как для души там создается некоторое время такое ощущение мира, иллюзии, чтобы он привык. Ведь он человеком был. Не все души рождаются человеками. Многие так и остаются там, многие не соглашаются прийти в этот мир, многие не хотят здесь рождаться. Они как есть, так и остаются там, обитают, существуют. И для них тот мир, то измерение – это их дом. Они разум,
космический разум. Они обитают, они комфортно себя чувствуют и так далее. А когда ты человеком родился и вернулся назад, для тебя очень сложно сразу воспринимать вот эти сферы и понять, где ты находишься, кто ты, что ты. Для того, кто рожден был человеком и ушел обратно, для него должны быть созданы, грубо говоря, приближенные к нашей жизни живого мира, да, условия. Пока душа не привыкнет, не адаптируется, что там мир духов. Он может находиться и в помещении, как будто бы, и за столом может сидеть, ощущать себя. Он может ощущать себя и в крепости в какой-то, в каком-то замке. Хотя в мире духов, да, это иллюзия. Оно существует в пространстве, все существует. Но вот временное ощущение, то есть ощущение времени, материального и так далее, совершенно по-другому там все построено. Мы до конца это не узнаем, пока там не окажемся. Но не все души рождались людьми. А те, которые родились людьми, вернулись назад, для них должно быть совершенно другое, чтобы они могли привыкнуть к тому, что они ушли. Сколько это продлится для души? Для каждой души по-своему. Какая-то душа привыкнет за год, какая-то за многие века. Так. Могут ли души обычных людей служить силам богов, как это делают духи? Или это дозволено делать только избранным? Служить могут все души, которые же поняли, что есть потусторонний мир, что есть боги, что есть эгрегоры, что есть силы, силовые поля и так далее, и так далее. Если их выберут, если посчитают нужным, то могут служить, могут их отправлять с какими-то, то есть поручениями в мир людей. Правда ли, что души ушедших выглядят так, какими они были в 30-40 лет? Они выглядят в основном в возрасте 30 лет, если они ушли от старости. Они, как правило, приходят вот в этом 30-летнем возрасте. Это какой-то рубеж. 30-33. Это рубеж. Это древний рубеж, который потом приписали и Христу, да, возраст Христа. Слышали? 30-33. Вот в этом рубеже они появляются. Хотя они могут появиться и в образе седовласого старика, понимаете? Там очень глубокий, очень интересный и во многом необъяснимый мир. Это то, что мы видим, знаем или опираемся на опыт этих людей, которые видели, которые могли что-то передать, какие-то образы, какие-то там сведения. Это просто капля в море. Это даже не 1% из всего того, что там происходит и есть. Помните, как-то молодой человек записывал звуки на кладбище, там такие интересные просто. Потом он увеличивает много раз, чтобы было слышно. «Я что, голая?» — говорит женщина. «Всем привет. А куда я попал? А почему я здесь? Я что, теперь здесь? Я мертв? Или я живу еще? А почему я здесь? А вы кто?» И так далее. Очень много таких, знаете, вот, и ты понимаешь, что душа человека, именно человеческая душа, попадая в тот мир, очень долго пытается понять и адаптироваться к тому миру. Очень непросто им это дается. Так. Добрый день, Яна. Хочу задать уважаемой Инге вопрос. Меня он очень волнует. 2 года назад до сих пор не знаю, что это было. То ли сон, то ли явь. Как будто бы видела свою родную мать. Она была одета в средневековую одежду. Я ее хорошо запомнила. Она будто бы прощалась со мной, плакала и просила: «Доченька, запомни свое духовное имя». Она мне назвала, у нас таких имен нет. И я чувствую, что до сих пор что-то родное, что душа замирает при воспоминании. Но здесь у меня совсем другая мама. Она рядом, все для меня очень странно. Может быть, Инга поможет ответить на этот вопрос. Вы, скорее всего, увидели родоначальницу вашего рода, которая вам показалась матерью. Это называется память души.
Это называется генетическая память, память крови и так далее. Когда мы во сне видим человека, которого мы никогда не видели, у нас такое ощущение, что мы его знаем. Или мы видим место, которое часто нам снится. Мне, например, очень часто снится дом возле огромной реки. Такой маленький дом, деревянный. И у меня такое ощущение, что я здесь была, что я здесь жила. Я не удивлюсь, если этот дом где-то есть. Я не удивлюсь, если там меня увидели, видели когда-то до моего рождения как призрака. Ну, или как душу, или как сущность. Вот, не удивлюсь. Знаете почему? Потому что обычно до вашего рождения, если вас отправляли на эту землю, и вы выбирали себе место для рождения, если у вас была такая привилегия, вы выбирали себе место для рождения или род, могли вам дать несколько вариантов, из которых вы выберете. И если это так было, то потом вам приходится, ведь это все никуда не девается, это все остается в чуланах подсознания. И вам приходят те места, где вы были, еще находясь в духовном обличии, будучи душой. Вот, например, кому-то 60 лет, да, мне 40 с чем-то. И очень может быть, что человек может сказать: а вы знаете, вот я видела похожую на вас призрака или там сущность. То есть она проявлялась все время в нашем доме, когда мне было там 20 лет. Или меньше чуть. И очень может быть, что это была я, которая приходила смотреть в этот дом. Вот мне понравилась эта семья, этот род. Хотела там родиться, потом передумала, родилась в другой семье. Предположим, я приходила, и они меня видели. А теперь я родилась, живу, я человек. Естественно, они в жизни не подумают, что это я была. Я приходила в их дом. Где-то там, может быть, в Чили или в Перу. Понимаете, как необычно устроен мир? Например, люди говорят: я видела этого человека во сне, потом встретила его, там мы подружились и так далее. Очень может быть, что ваши души были знакомы до того, как вы родились в этот мир. А потом вы просто встретились. Все устроилось так, чтобы вы встретились. У нас же бывает такое ощущение, что ой, как будто я этого человека всю жизнь знаю. Такое чувство, что я тебя знаю. Или вы находите общий язык и дружите всю жизнь. Совершенно других культур люди, другой национальности. Неважно. Начнем дальше. Вот о родной матери. Вы могли видеть свою родоначальницу, скорее всего. Это память души, это память рода, память крови. И поэтому она вам показалась родной, хотя у вас совершенно другая мать. Вы можете иногда видеть себя в каких-то крепостях, постоянно снится, как будто твой дом, ты знаешь, куда идешь. Очень может быть, что твои предки жили в этой крепости. От этой крепости, может быть, одни камни остались. Одна стена разваленная. Но в твоей памяти твоей души, она осталась как крепость, дом, твой дом. И ты знаешь этот дом. Если ты когда-нибудь туда попадешь, ты 100% знаешь, как эта крепость выглядела, когда она была полноценной. Ты знаешь, как пройти, по каким катакомбам. Тебе все знакомо, потому что память твоего рода. И твоя душа могла там находиться одно время, обитать. Пока ты знакомилась с этим родом, в котором ты родишься потом. Понимаете?
Яна, здравствуйте, меня зовут Мария. Если можно, хочу вам задать по поводу прямого эфира, все о душах и так далее. И вопрос дорогой Инге. Когда человек на земле умирает, и очень мало людей знали его, Инга сказала, что энергия его души заканчивается, когда, например, родственники его умирают тоже. То есть нету никакой подпитки его души. Что именно случается с душой, если эта энергия заканчивается полностью? Я вам говорила, что если человек даже одно дерево посадит, и это дерево будет плодоносить веками, даже если не будут знать, какой именно человек это сделал, но будут питаться плодами этого дерева, все равно благодарность и энергия будет идти этой душе. А теперь, что касается тех душ, чья энергия заканчивается полностью. Так вот, если человек в этом мире сделал добрые поступки, его энергия не заканчивается. Не зная этого человека, кто был этот человек, когда он жил. Но в любом случае, если этот человек оставил потомство, и это потомство все время, то есть продолжается, они делают какие-то добрые дела, идет энергия его предкам. Следовательно, тому человеку, который был, о котором не помнят, но он есть. Если этот человек спасал собак и кошек, эти кошки и собаки дали потомство, энергия идет этому человеку. Бесследно никто не исчезает с этого мира. Либо злое, то есть оставлять злой след о себе, либо добрый. Злая энергия – это, то есть энергия проклятия, ненависти, это как яд для души. И чем больше его проклинают, чем больше говорят о нем плохо, тем больше он подпитывается этой отрицательной энергией. Он страдает там. И злые души уходят, как правило, это ворота зла, это царство зла. Мы об этом уже говорили. Если что, откройте, посмотрите, ты раб или свободный. Теперь, что касается тех душ, которые ничего хорошего не сделали, ничем хорошим их помнить никто не будет, если они не выбраны для служения этой злой силе, не подпитываются этой злой энергией. Они просто со временем превращаются в теней. Полностью не уходит душа, не исчезает, но бродит, как голодная тень. Носит зло и страдает сам. Именно поэтому очень часто в объектив камер попадают с этим злым оскалом и вот с этой гримасой страданий души. Редко вы увидите там радостные, веселые, улыбающиеся. Именно по этой причине, что души, которые бродят и не получают покой, вот это покой и есть попасть в такую зону комфорта, где ты подпитываешься космической энергией без конца. Понимаете? Не только от людей идет энергия. Еще и в каком месте оказывается душа человека. А если этой энергии нет, это обесточенность. Это как вот вы не едите вот ничего. В физическом плане вы умрете, а в духовном плане, да, человек рыщет просто, голодный. И это причиняет ему страдания. Так, дальше. Еще один последний вопрос. Мне приснилась женщина, у которой я была в гостях. Я с ней прощалась, знаю во сне, что она мне родня. Через пару дней уже в реале мама мне пишет, что умерла двоюродная сестра моего папы. Души иногда заранее прощаются, или как такое понять? Это просто ваш род. Это ваша родственница. Это родовая память. Она даже не зная вас, могла прийти с вами попрощаться после смерти, потому что она знала о вашем существовании наверняка. И, может быть, при жизни хотела увидеться с вами, может быть, хотела оправдаться из-за того, что не обращала внимания на вас, не уделяла внимания, да, как родственницы. И после смерти пришла, попрощалась. Иногда дети, которых брали в семьи, например, во время войн спасали, да, детей разных народов, они даже не знали об этом. Некоторые вообще никогда не слышали о своем родном языке, то есть свой родной язык никогда не слышали, не говорили на нем. Они могут перед смертью начать говорить на родном языке.
попрощаться на этом языке. И когда записывают родственники, начинают спрашивать, оказывается, что, например, человек, говорит на своем языке прощальные слова, прощается со своими детьми, родственниками. Хотя она знать не знала, что она не родная дочь этой семьи, она не знала, что у нее другая национальность. Это называется память предков, память крови. Это не значит, что они заранее прощаются. Скорее всего, она умерла просто, а потом пришла во сне. А может быть, и она была в плохом состоянии, уже ее душа находилась между мирами, и она смогла прийти к вам. Такое тоже возможно. На сегодня я, наверное, ограничусь, потому что уже поздно. Уже почти 4 утра. Выведу моих собак погулять. И после этого немного отдохну. Сегодня я достаточно потрудилась. Вот. Но в любом случае, я надеюсь, что этот эфир вам будет полезен и ответит на те вопросы, которые вас волнуют, но наряду с другими вопросами, которые тоже объясняются, раскрываются на других, в других лекциях «Мира мертвых». То есть там много, огромное количество. Не буду опять перечислять. Всем удачи и всех благ.